Я хочу прочитать стихотворение своего старшего брата Алексея Дерюгина, которого, к сожалению, большому, с нами нет уже 3 года. Он был профессиональным математиком, закончил физмат Одесского университета. Большую часть этих стихотворений я извлекал из его конспектов по математике, теоремеханике и по прочим увлекательным дисциплинам. Написаны, точнее, нацарапаны, они были ужасным почерком, где попало. Понятно, что он писал их только для себя. И мне приходилось их буквально расшифровывать. Все его поэтическое наследие – это 10-15 стихотворений, главным образом юношеских, студенческих. Они никогда не публиковались и существуют в единственном экземпляре в моей памяти. Я их очень люблю, и поэтому хочу, чтобы они после меня не исчезли бесследно. Вот поэтому я взял на себя смелость озвучить их и донести до слушателей. Итак, листок из ученической тетради, исписанный знакомой рукой, из любопытства или скуки ради, в почтовый ящик, брошенный тобой. Здесь обо всем: была в кино, работаешь, и скоро сдашь зачеты, а сердце между строчками давно чего-то ищет, ждет чего-то. Это стихотворение называется «Колыбельное». Его брат написал еще тогда, когда у него не было детей и не намечались даже. Звездочка пушистая, зеркало реки, песня серебристая, теплота руки, нежное дыхание первого цветка, теплое порханье ночи, ветерка, все, чем сердце дышит, все, чем ночь живет, заведите сказочный пестрый хоровод, блестками сверкающими сейте сказки путь. Помогите девочке хорошо уснуть. Добрая волшебница, бархатная ночь, сказки яркокрылой поспеши помочь. Убаюкай девочку, успокой скорей, звезд веселых лучики подари ты ей. А чтоб ей не скучно было в сказку сон прийти, ты котенка маленького к ней в постель впусти. Он зеленоглазый ткнется в щечку лбом, и теплее сразу станет им твоем. Спи, моя хорошая, сладко-сладко спи. Ночь черноволосая сон твой сторожит. Спи, шалунья маленькая, сладко-сладко спи. Завтра день сверкающий сказку завершит. Пой, гитара, звон хрустальный, пусть звезды коснется дальний, пусть летит он беспечальной песней в свет, пусть она раскроет души, пусть сердца заставит слушать, пусть ночной покой нарушит наш дуэт, пусть шепнет, что кто не любит, кто не жжет любовью губы, и ни ласковым, ни грубым кто не был, тот, конечно, прожил трезво, равнодушно и полезно, но не жил. Пой, гитара, пусть весенний ветер милые колени в страстном трепетном волненье гладит нежно. Пусть горят любовью очи, тело милости не хочет. Пусть раскинет крылья в ночи страсти безбрежно.
А это стихотворение написано братом по заказу к студенческому спектаклю на пьесу Лавренева «Разлом». Оно читалось перед началом спектакля, перед открытым занавесом. Читал его мой друг Владимир Туманов, который впоследствии стал заслуженным деятелем искусства Украины. Прозвучала она тогда очень убедительно. Это время на крыльях знамен вписано кровью июльского зноя. Это время в ряду времен проходит громадой матросского строя. Это время сожженной листвой носит отрепья гербов и фамилий. Это время живет с тобой, меря жизни нелегкие мили. Это время калибром главным ткнуло в грудь ожиревшего века. Пусть на земле не будет неравных, все для свободного человека. Серый крейсер с серой Невой слился, притаившись в туманной каше. Мир равнодушный, чужой, злой, становится близким, кровным, нашим. Ветер насмешник, бродяга колючий, снова ты буйствуешь в мире порядка. Вот напугал ты тяжелые тучи, и разбежались они без оглядки, каплями ливня шурша неуклюже, тучность теряя в разлете полей. Солнце насмешливо щурится в лужах, очень довольное шуткой твоей. Вот пролетел ты, прически ломая, кленов молоденьких модников сквера, шапку коварно сорвал с кавалера и покатил колесом, насмехаясь. Ветер насмешник, бродяга колючий, в шутку коснулся щекой небритой щечки девчонки, подергал ракиты на берегу за зеленые косы, в речку сорвался с обрывистой кручи, и, отряхнувшись, разбойник раскосый, щедрой рукою рассыпал бестолку в каплях жемчужинах солнца осколки. Ночью притих, и на улицах сонных робко касался ты стекол оконных. Долго по тихому саду бродил, долго сидел на пустынной скамейке в старой беседке, о чем-то грустил, что-то шептал о судьбине злодейки. И утомленный, с улыбкой счастливой, тихо уснул сорванец шаловливый. Утром в бушующем зареве света снова пронесся ты буйным громилой в алом дразнящем разрыве рассвета, песней задорной, что бурей воспета, песней, что силой своей покорила. Крылья расправь, непослушную гривой дерзко тряхни и разлейся раздольною песни застольной, гости залетной. Пусть лишь туман, твой слуга молчаливый, знает о грусти твоей мимолетной. История написания следующего стихотворения такова. Я после окончания института уехал на работу на Крайний Север, в порт Амдерма, это на Красном море, напротив Новой Земли. Мельком услышал какую-то песню, в которой мог разобрать только две строки. Я написал брату и попросил его сочинить стихотворение такого же размера.
Он мне его прислал, и мы под гитару его пели с друзьями. Вот такой получился романс. Гитара, пой, теплей с тобой, хоть за окном ревет буран, но голос струн певуч и юн, и нет в душе ненужных ран. Кого любить? Еще не раз мы выпьем свет любящих глаз. Гитара, пой, теплей с тобой, с бедой мы справимся любой. Гитара, пой, ведь через час пурга опять проглотит нас. Глаза дарят другому взгляд, но не вернемся мы назад. Кого-то нет, кого-то жаль, куда-то сердце мчится вдаль. Печаль свою я перелью в гитары звон и песню вьюг. В каком окне, в каком краю я позабыл любовь мою? Нам ни к чему напрасно ныть, хоть и непросто все забыть. Тепло руки и нежность глаз в пути не раз догонят нас. И суждено и нам найти ту, от которой не уйти. А это брат написал к моему 60-летию, которое мы отмечали вместе уже в Венспилсе. Должен сделать некоторое пояснение. Здесь вы услышите выражение «у железного моста». Дело в том, что наш родной дом находился в городе Первомайске, это Украина, в метрах в 50 от реки Южный Буг и в непосредственной близости от железнодорожного моста, который мы все называли просто «железный мост». Эпиграф. Дорога без конца, дорога без начала, без конца. От родительского дома, от родимого угла, непроста и неведома вдаль дорога пролегла. Жизнь безжалостно трепала на ветрах шести морей, закалила, испытала всей стервозностью своей. Вьюги бешеной круженьем заморозила зима в запредельном провиденье и в поселке Андерма. Но лишь в немощи сердечной настигала маята. Дом вставал над тихой речкой у железного моста. Сколько той дороги длится, где начало, где конец? Что ушло и что случится, что утешит, наконец? Все пройдет, но память вечна. Не сотрутся у воды в камышах над тихой речкой детские твои следы. Чем дальше ты уходишь от начала, тем чаще возвращаешься к нему. А то, что для тебя так много означало, теперь уж не поймешь, зачем и почему. Но начинаешь ты ценить как будто малость, улыбку друга, милых глаз укор, работы трудный вкус, вечернюю усталость и женских каблучков неспешный разговор. А ночью просыпаешься счастливым, ты в детстве побывал и там обрел покой, увидел солнцелуч, пробивший ветви ивы, и утренний туман над тихою рекой. Так что ж тебя утешит, наконец? И где пути начала, где конец?